съемка, поэтому цена за нее будет уже не 700 гривен, намного-намного меньше. То есть надо подождать еще год. Ну нет, у нас в городе, в Нет, Это понятно. Просто здесь будет... Это все хорошо, в принципе, по большому счету. Чтобы не плодить, как бы, не наставлять в городе кучу киосков, это, с одной стороны, все правильно. Но при такой системе, человек, когда упрется в это все, он обойдет вот так круги все эти, ничего не добьется, потом где-нибудь его поставят, ему захочется. Просто будет потом с ним борьба, а другие вообще даже не пойдут. И, можно в... и... вообще, просто... не не и не porque, а, porque, потому в... что зная эту процедуру, просто ставят, еще. вы знаете, что в городе ставится, а, а, ставилось, ставится и, наверное, будет ставиться. Первая архитектура, потом земля. Поэтому просто это зависит только от человека, которому наплевать, там, какой киоск, где и ставить То есть, документы. есть должен быть максимально простым, прозрачным, чтобы все, тогда может, может быть он станет все делать законом. он, бы хотел, он бы, С одной считает, стороны, считает, как закон. бы да, чтобы не, да. Эти не, будет, раз, раз, не плодить да. эти мафы по городу, может быть это и хорошо, но результат просто будет, мне кажется, обратный будут возникать просто незаконно установленные как с ними, как с ними, с ними бороться? Демонтировать. как демонтировать, <связь> когда на сегодняшний день стоит ну, половина точно, киосков стоит без документов, если не больше, половина, вы же знаете. Половина на сетях стоит. Порядка 200 и не киосков только стоит без документов. документов. В прошлом году демонтировали 88. И из них, Тут наверное, Тут сейчас опять на месте. Прорвет Возможно. теплотрассу. Что Возможно. там работает. А почему? Потому что перед выборами сказали, что предприниматели не трогаем. Поэтому не, не все же предприниматели сказали, что не демонтажи, демонтажи во втором полугодии не было вообще, правда? Нет, согласен, что не было. Мы также же сказали сейчас перед выборами, теперь президентские выборы на нас тоже надо. На сегодняшний день уже можно в, пятницу, когда, в понедельник было заседание комиссии по демонтажу. Уже первые 15 киосков мы определили на следующей неделе с понедельника еще демонтировать. Тут надо каждый, если принимать не, решение по демонтажу. Недель, недельку по 15 штук. А демонтируют они в связи с тем, что нет документов или в связи с тем, что не отвечают вместе с То есть схема размещения часовых скорых Демонтируется Демонтируются, под Первое, демонтируются. Документы. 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 Второе, по трем причинам. Первая, висут не документы. Вторая, по термину документов, то ли договор аренды, то ли... Окончился. И третье, что самое важное, на, на, на мой взгляд, это невідповедность паспорта. Ну да? может быть все. А, Дура, и аренды на земли. Да. Паспорт привязки подписанный про него. Только вместо Конечно. красивого и хорошего стоит сарайщик, поэтому понятно. Но ну, было бы логично, наверное, это решение, хорошо. вот, допустим, Красиво по демонтажу включить сразу и все, а уже последовательности такой и на какую да там не ничего, же, ты или... все, потому что они плодятся. Ты сегодня сделал решение из полкома, а послезавтра это решение из полкома надо переделать, потому что появилось еще два или три. И так каждый день. И зачем переделать? А? Выполнить то и предъявить. Да. И... Что... я, объясню. Я решение из полкома могут попасть в киоски с вызначенным властником. Фоб такой-то, киоск такой-то, на такой-то улице с фотофиксацией. Перенес он на 20 метров, это другое Хорошо, если нет документов и не находим этого фопа, а нельзя сейчас положение подкорректировать, я вчера так, чтобы его. С Яншином разговаривает, в понедельник вы договариваемся, выезжаем на, на демонтаж, киоска нет. Вечером мне звонят, киоск вы... стоит. Я через два дня выезжаем, кран заказываем, машину выезжаем, киоска нет. Человек явно в комиссии киоск есть. Потому что предприниматель в этой комиссии я. Блин, лёгенький, понимаешь? Поэтому я скилл. На комиссии мы будем демонтировать завтра. с четверга такого-то числа, по четвертого... такого-то числа. Да, и, ночью надо делать, и можно увеличивать. Ну, да. ну а выход, Андрей да. Владимирович? Какой выход в этой ситуации вот, по демонтажу? Как, а -а -а. как их убирать? Как с ними бороться? Если так, как вы рассказываете, то нереально вообще. Смысл да их вообще машины нанимать, снимать? там. За это пройдет принимать. Бесконечный, пока э, не поменяет кодекс, 10. чтобы за незаконную установку чего-либо там штраф 2015. Не, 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 учет, Поймали не, не, учет, штраф. А так, я его демонтировал. Он, он пришел и даже Корницкий, да? его демонтировали. Он на следующий день пришел, заплатил за демонтаж официально. Заплатил за хранение, забрал и тут же его поставил туда же туда же. Или там 20 5, метров справа. Особо Пока мы опять способ. решение исполкома сделаем, проходит месяца два, он зачем? А нельзя на следующий день. Опять его снимаем, он опять он пиво за следующий день платит, деньги. ставит. А так бы заплатил бы 1015, но а потом бы подумал, ставите вы или нет. Значит, выгодно. Выгодно да. это У Корницкого что 8 стоит в центральной части города а, без документов. Это пленники. Ну, это все. Ульяновских лет. Так, все. Готовы. Да, данный порядок. В разрезе пересувных темчасовых споруд и на надание приоритетов, кто первый. Андрей Борисович, продиктуйте еще, пожалуйста, Юля запишет протокол. Нужно. Сейчас, сейчас, сейчас. Нужно участвовать, будешь на коне. Василий Николаевич, давай, Андрей Борисович, продиктуй, чтобы записали один раз. Я не могу. В правлении архитектуры и местобудования, чтобы допрессовать данное положение в частине... Процедура отрывания до по парисовным тридцатисеми с Это первое. Все, все. Все, да. Слово парисовни. Да. так и звучит. двигаться, угу. они могут. Ну, и в постанове, и в законе да, вот так звучит то есть могут двигаться а бочки костные? да, завтра. даже те же э, летние, э, летние там орудия или просто они являются перевозными, но места их нету mm. или, ну, опять же, или же, место передвигается ну, это, можно ли ее назвать спорудой? Она. что а это означает? споруда это строение сооружение, не да, строение сооружение, да соорудили так, второе так, до просылатой пытания першочерговості подания заяв та надання при, при, приоритетів на встановлення. Вот правильно было бы Подожди, на конкурсе. Подожди. Посмотреть, какие те же вот, арбузные тёвски, что их лепят. Ну, мы будем да? отдельно писать положение про конкурс. Комиссию создавать. Конкурс Нет, ну, проще всего сделать без Ну, реально, то, людей, что потом получается. Комиссия должна быть. Угу. Записал? Все будуть ще якісь пропозиції? Так. Да. Кажи. Включить монету війну? комісії? комісію? Да. Головою. <ріпи> Все? Згоди? Сам покер буде. Все? Да. Нема більше заважень? Хто за? Проти? Утримався. Ключі за. Так, да, значить, ну врахувати виставки земельного управління буде невозможно, тому що тоді підпадає надобність взагалі в то доработках. Прийняти до уваги парят, виставки. Да, да. Все одно якби буде погоджувано, ще буде це питання підніматись і на погодження ради, і правовим, і земельним управлінням. А там вже хай визначається депутат. Правильно? Так, це що у нас? Я могу идти? Да, спасибо, Сергей Борисович. Да. А телефон вот Я все. Да, я Так, куда мы сейчас? Що выкладываем державнее підприємство Українское державное науковое дождение проектування міста. Міст Діпроміста імені ЮМ Білоконя, місто Київ, враховуючи результати громадських слухань, містобудівної документації, пропозиції постійної комісії з питань архітектури будівництва регулювання земельних відносин відповідно до статті 12 закону України про основи містобудування, статті статтею 18, 20 закону України про регулювання містоної діяльності, постанова Кабінету міністрів України від 25.05.2013 року з номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів. Містобудівна документація на місцевому рівні. А що це настанова? Постанова, наста... да чи настанова? Ні, настанова. Про склада зміст плану зонування території зони прийнята наказом міністра регіонального розвитку будівництва житлового комунального господарства України від 15.12.2019 12012 року заново 345 рішення Сумської міської ради від 19.12.2019 року за новому 1943 мр. про затвердження міста документації проєкту внесення змін до генерального плану міста Суми. Та внесення змін до генерального плану міста Суми, затверджено рішенням Сумської міської ради 16.10.2002 року номером 139 МР. Керуючий статтею 25 пунктом 42 частини 1 статті 26 закону України про місцеве самоврядування України, Сумська міська рада вирішила затвердити містобудівну документацію план зонування території міста Суми, додається управління архітектури та містування Сумської міської ради Виков Володимир Борисович та управління інформаційно-аналітичної роботи Сумської міської ради. За кури, за доступ до матеріалів міста поміну документації, план зонування території міста шляхом їх розміщення на офіційному сайті міської ради. А також у загальнодоступному місці, крім частини, що становить державну таємницю, що належить до інформації з обмеженим доступом відповідно до законодавства. Тобто, я так розумію, що обговорення зонінга пройшло. того ще. Підведення того Завтра буде брифінг. Завтра буде брифінг. А ответы, когда вы будете давать? 29 числа. После 29-го должны быть вывеси, вывешены на сайте. А письменно когда будете давать? Ну письменно А что так поздно, если получаете их только 9 У нас получили? Так вам Почему нет? все в рамках То есть через 20 дней даже надо ответить, да? Там вообще месяц возможно, но мы ушли. От этого. Uh -huh. Я понял. Ну, график прохождение зонинга висит тоже на сайте? Нет, ну, пока ну, мы сейчас, мы не... я понял, смотрите, то есть фактически, нет. что дает этот документ на сегодняшний день? Да, вот эта тут бумажка, что дает? То есть сейчас мы, к примеру, проголосовали, и эта бумажка пошла на сессию, завтра Владимир Борисович провел брифинг, рассказал, экип все хорошие, ИВИН в том числе, потом 29-го это все показали где-то кому-то, да? Мы сейчас Все для... повозмущались, а оно пришло на сессию. Я вас проинформирую, я напомню, вы в курсе, дела 5 февраля, у нас место будет да. на рады. Очевидно, я думаю, приедут, не подведут нас разработчики. Так. Вот. Потом у нас погодживали на Раду еще. Так, по-моему, до 12 февраля завершаете на работу. Сейчас проект этот вам в работу, для сведения, вы решаете, как его будете рассматривать когда и после чего? Uh -huh. Надо послушать дыхание. Да. Uh -huh. Сегодня рассматривать, пока отложим. Рассмотрим. Нет, ну у меня как бы есть, вы же мои вопросы знаете, я еще ответ не получил, поэтому за це, как бы uh -huh. я утримаюсь, пока не получу ответ ну ответ а будет обязательно, согласно законодательству. Ну, но ну, а да. вы скажете, что ну, вы да, вас что недовлетворена, и что мы тоже не будем рассматривать. Да. Но мы должны вписаться ну, в срок просто. 20 дней для проведения, а тем временем, может, процедуры что и что рассмотрения, и местоподдельной рады, и брифинги, и все остальное. Сейчас на сайте. надо затвердить местоподдельную документацию, и план, план занувания территории Минска-Сумы. какие это дается, ну, все его бачат, он есть на сайте. На официальном сайте я не стоит рады. Получили я... ответы все, которые у кого-то возникают. Нет, я шучу. уже... Это не будет там ответов. Нет, ну -то. почему? Ну, то это было там. Ну, быков выкрутится... Ответ. Как уже все было. Да нет же, вы знаете, он, а что, он, уже а пошел слух по городу, что быков там позавчера, да, отвез в Киев все ответы. Все остальное, что будет, то есть понедельник. Во вторник надо, на это вообще не буду разглядывать. Значит, я вам расскажу. Ответы, Оля, вчера я созвонился с дипломистом. Да? Да. Uh -huh. І отметки відкритим текстом сказали. Uh -huh. Ну ви так мені писали би, один ответ, да? а Діпрамісця сказала правду. Да? То тобто, есть зараз еще мені документ. Бумажку я попросив, тому що, ви знаєте, в судових справах би бумажка, без бумажки ти какашка, а бумажка чоловік. Так от вони сказали, що господин Биков лично написав, щоб мой об'єкт, тобто, мою землянку, об включили в водоохоронну зону. Но ее по закону нельзя включить, потому что она не попадает под водоохранную зону. То есть, со стороны экологов как раз ко мне претензий нету. Я не готов дать бумагу официальную, что претензий нету и водоохранную зону не попадает. Потому что если попадает мид-объект, то автоматически лавина будет находиться возле завода РТИ. Потому что она тоже автоматически попадает в водоохранную зону. Вместе с заречным исполковым и еще двумя свечками, которые стоят уже 10 или 15 лет возле озера Чехова со стороны улицы Харьковской. Ну, это если уже брать бажания головного архитектора Миста Суда. У меня нет ничего, нету никаких личных претензий господина Пытову, потому что он выпол... виконує, э, так, просьбы других людей. Да? Не будем говорить голос ихней фамилии. Вот. Но відповеди главного архитектора и відповеди разработчиков из до генерального плана расходятся кардинально. То есть люди говорят правду, им, а что им, им деньги заплатили, заплатили. Они говорят, что нам сказал, что главный архитектор в тех заданиях написал, то мы выкинули. До нас претензий не может быть. Поэтому вы подавайте просто на фамилию, имя, отчество в суд. Не на управление архитектуры, не на Сумскую Минскую Раду, а на Быкова Владимира Борисовича. И Хайвин конкретно отвечает в суде, почему он сделал как должностное лицо. Такие завдания написал депромуисту, right? и таких вопросов очень много. Сейчас как бы вот этим решением, да, то есть я как бы никого не призываю к тому, что, э, ну, мы комиссия, которая это все контролирует и архитектуру и строительство в городе Сумы, да, то есть, э, ну, это все правильно, так надо делать. То есть я что, я свою точку зора выскажу то есть я буду тренироваться из тех побуждений, что как бы вид поведения, которое бы меня удовлетворило, на сегодняшний день Що касається зміни та генерального плану, що касається зонінга, я не отримав. А ті відповіді, що я отримав, вони не відповідають даже з точки зрения Діпроміста. Потому що Діпромісто каже, що да, в 2005 році ми вам надавали відповідь, що ви законно там знаходитесь і все може там строить. А зараз главный архітектор ваш приїхав і попросив. Хоча з його точки зору ми не, не согласні. Ну, він попросив, ми так сделали. Ви ж, хто платить гроші, хто заказ, заказ, заказує музику, правильно? Куча вопрос. Потому что ну, такие примеры в массу можно привести. Ну, да, державные есть, не информации. что не надо там... Я говорю, мы должны надать все в А какая в удовлетворяет или нет пропозицию, это отдельно. Мы говорим про другое. Надо было не давать информацию правдивую. Что там, где у братушка информацию. участок. У него на руках, где державная. Это информация в Днепромиста есть. Информация. Точно. Ты ж не пихутай. Мы же не разрабатывали новый генеральный план. Мы работали змеи. И Дипромистка каже, на мою офіційну відповідь написав, что мы розробляли зміни згідно технічного завдання головного архитектора міста Суми. Да, да, да. То есть человек взял на себя ответственность за все. Менять не просто как бы ну, наводить порядок, да, а еще и этим как бы. Ну, неугодных и просто... Вот и все. Потому я уже как бы, у меня будут претензии, все равно включим, в лично громадянина Украины, Быкову Владимиру Борисовичу. Потому что все надеються, что подача будет на управління, на Сумську міську раду. Нет. А вот когда на громадянина Украины подадут 20-30 заяв прокуратуре, ох, і жарко буде ему на сковородке. І тоді він буде бігати до тих людей, які йому казали, що робити. А он кажуть, ну ти ж сам зрозумієш, зарплату отримає. Це така довгость. Отвічайте про дружок. От і все. Тому, будь ласка, визначайтесь, я поставлю на голосування, якщо немає пропозиції, пропозицій, питань. З приводу цього підводи. Він сказав, що у нас не було інформації. Сознательно не давали інформацію, там, где есть розроблені проекты, не давали дозвіл на розробку проєкту. Люди получили державні акты и таку інформацію не подали. Вони там, где державні акты, вряд ли вы не рискнули. Поставить зеленую звону. Ну так тоже неправильно. Розроблені проєкти. Голосую. Це ж не правильно. Щоб затвердити містою документацію план зонування території міста Суми, який є який кожен, щоб хто подивився, я заїжджав в управління архітектури, дивився його не один раз. Він є на офіційному сайті міської ради. то за те, щоб затвердити цю міста документацію? Прошу визначатись. План зонування території міста Суми. Хто за? Проти. Утримався. Шість утримався. Рішення не прийнято. Ольга, а закон про основу места доразвичення в месячні? Так.